Привет, Беленька. Здрасте. Я, в шоке. я в шоке. Видно? В шоке? В шоке. Потому ну, что я видела вас только по телевизору, а сейчас я вижу вас э, настоящими, живыми, и, и вы прям передо мной. Класс. А скажи мне, будь ласка, а страшно трошки? Ну, чуть-чуть, да, но я ничего не боюсь

такой классно выбирал. Ну что, на шпагат не садилась? Вроде груди нет. Должна была? Колесо растерялось. Ни колесо, ни шпагат. Колеса точно не было. шпагата... много. Ну. Кира! Yeah. Я хочу людям дальше сказать. Выявляется, она никогда не займается, она самоучка. Ты очень талантливая девочка, но тебе нужен хороший тренер. Нельзя тебе бросать это дело. Ты чувствуешь музыку, понимаешь? Коли Славі Фролові було сім років, вона танцювала так само. Правда, не було Монатіка ще в той час. Ну, Вона теж так любить. І до сих пор. Ти від природи пластична дівчина, музична. Ти можеш танцювати дуже круто. Займайся далі, приходь в наступному році і буде все краще. Я кажу ні. давайте сделаем батарейку. Я кажу плюс, я кажу так. Спасибо. Ты ведь видела наши программы, да? Ты видела, какие у нас сильные, опытные участники. Как они танцуют, поют. Здорово, что ты любишь танцевать. Здорово, что у тебя Кое что получается, но прямые эфиры это очень сложно, очень, очень, очень. И тебе, и тебе придется постараться, потому что я тоже говорю да. Спасибо. У тебя два да. И проходишь дальше. Сво ⁇ м! Ма, бежи до тата, до мамы!